Привет всем, друзья! Вы на канале «Замуж в Индию». Мы сейчас всей семьей собрались идти на рынок. Хотим купить что-нибудь такое эдакое для нашего постояльца. Сколько разные люди. Такой поселился сейчас клиент, которому нужно угодить, чтобы он остался на 4 дня. Он еще не заплатил и уже грозится уйти, если что-то ему не понравится. Парам, what we want buy in market? I want buy something special, like some seafood, some fruits. Fruits, да, we must buy fruits, most important. Хотим что-то ему такое купить, чтобы ему понравилось, чтобы он был доволен. Вы помните, я рассказывала, что много лет работала в торговле продавцом консультантом. И вот мы определили ряд клиентов, таких вот особых, придумали им название. Ну, это не только мы, среди все продавцы называют таких вот особых клиентов мозги. То есть это человек, который приходит и не знает, что ему надо, стоит, выбирает часами, все ему не нравится, и так, и сяк. В общем, выворачиваешь перед ним весь киоск, а он все носом воротит. Закрывает витрину, не дает подойти другим покупателям, которые определяются гораздо быстрее. А кульминация, если этот мозг в итоге все-таки что-то покупает, но через день или через два приходит опять к нам для того, чтобы поменять. Мне интересно, среди вас есть кто-то, кто честно признается, что он ведет себя точно так же. Вот. Ну, а я работала на процент с продаж, поэтому, естественно, приходилось обслуживать всех любых клиентов. Как говорится, покупатель всегда прав. Нет плохих покупателей, надо им всегда услужить. И вот у нас здесь, оказывается, здесь в этом бизнесе тоже. Лучше буду показывать своих мужчин. У меня волосы не высохли, сейчас сырость. И я думаю, что вы обратили внимание на мой голос. Я говорю в нос, потому что я простыла. У меня и насморк, и кашель, и чихаю. В общем, погода вот такая вот, сезон дождей мне не подходит. Сейчас пока еще с утра, видите, нормально, солнечно. Можно погреться на солнышке. А я так мерзну, ноги мерзнут, холодные. Господи, как я хочу, чтобы быстрее уже этот сезон дождей закончился. А он только начался. Вот видите, с утра можно увидеть людей, которые убирают наши улицы. И видите, эта женщина сортирует мусор. Стены кое-где успели обрасти мхом. Скоро везде будет мох, даже вот под ногами. Сейчас Парам купит рыбу для этого клиента, но и для нас тоже. Так что вот в этом вот отельном бизнесе тоже нужен особый подход к каждому клиенту. Растопить сердце вот этого мужчины, который у нас поселился. Я надеюсь, мне удастся его заснять, чтобы вам показать. В общем, растопить его сердце мы решили через его желудок, потому что он такой полненький и любит вкусно покушать. Ну, такая маленькая девочка сама пришла. Ей, наверное, лет 10. Родители ее послали купить рыбку. Идем дальше. Рыбу купили, сейчас еще что-то будем смотреть. Фрукты я хотела. Ребята, сейчас сезон грибов у нас. И посмотрите, какие грибы растут в наших джунглях. Вы бы такие бы стали есть, похожи внешне на бледных поганок. Но на самом деле они съедобные, мы уже ели. Можно самим нарвать, можно вот купить. Интересно, а ну Парам, сейчас узнаем, сколько они стоят. 30 рупий стоит вот эта вот кучка. А кучка вообще там на зубок. То есть на одного человека это так, знаете, побаловаться. Ну, 30 рупий, конечно, это не очень много, но если он все вот это вот продаст, то тогда, в принципе, нормально, учитывая то, что он это сам нарвал в лесу. И еще вот сезон крабов. Эти крабы живут под камнями, и вот как начинается дождь, они вылазят, и их несложно поймать.
в вечернее время суток особенно. И вот еще манго. Вот такие вот сейчас продаются. Они невкусные, очень такие волокнистые. Я вообще их есть не могу, потому что эти волокна застревают у меня между зубов. И много зелени. Сейчас тоже в период дождей. Вот это вот я люблю, вот это вот мы сейчас купим именно для меня. Я думаю, этот наш клиент такое есть не будет. Для тех, кто хочет продлить свою красоту и молодость, обязательно нужно как можно больше трав употреблять в пищу. В общем, все зеленое. Горошек тоже можно. Сейчас буду выбирать. Салаты будем делать. И тут тоже, смотрите, грибочки продаются. А что вот это вот интересно? Парамейн, вот это? Вот эти вот круглые коричневые. Алу. Какая-то картошка, в общем, ребята. Какая-то особая картошка. И представьте себе, всего-навсего 10 рупий один пучок. 2 пучка 20 рупий. Молодость и здоровье за 20 рупий. Кабачок? Не хочу. Парам хочет. Окей, you buy. Все, ребят, купили все, что хотели, идем домой. Вот сейчас по дороге встретили вот этого вот парня. Этот парень сейчас арендует номера, 5 номеров, 5 комнат у Бавина. Вот, видите, еще раз, кто не знает, напоминаю вам, у него у Бавина прям опять как будто бы рекламу делаю. Двухэтажный дом, и плюс еще у них магазинчик внизу. И на втором этаже 5 номеров, которые они сдают вот этому парню, которого я вам показала. Погода меняется очень быстро. Выходили, было солнце, сейчас уже собирается на дождь. Так что, ребята, надо срочно домой и срочно надо бежать на кухню, готовить обед нашему особому гостю. И я надеюсь, что мне все-таки удастся его вам показать, что мужчина настолько колоритный и необычный, и заслуживает вашего внимания. Побежай, команд, парам, фаст. Насим готовит ему на обед сейчас баттер чикен. Ну, то есть, чтобы вы понимали, и на завтрак, и на обед, и на ужин что-то такое изысканное. Причем он остановился один, сказал, что я хочу отдохнуть от работы, может, от семьи, я не знаю. И, в общем, он готов заплатить достаточно большие деньги за проживание, но требует особого внимания к себе. То, что он требует особого внимания, мы поняли сразу, когда он вечером вышел и стал возмущаться. То не так, то не эдак. Но в основном у нас клиенты понимают, что этот отель не пятизвездочный, и, соответственно, здесь сервис не может быть там сногсшибательным. Но этот мужчина решил, что надо нам исправляться, надо подтянуться. И в итоге мы сейчас все, вон, и Насим, и Хусен, и Халим, просто его там чуть ли не, извините за выражение, в попу целуем. Ну и я, ребята, внесла свою лепту. Посмотрите, я приготовила для него вот такие вот ароматные, вкуснейшие оладушки. Ну, честно говоря, я готовила не только для него, я наготовила для себя и для Артура в основном, но поделилась с дорогим нашим гостем. Посмотрите, как я оформила вот такой вот цветочек. А рядом еще салат, ну, салат по типу оливье. Я тоже приготовила для нас с Артуром. Ну, там почти то же самое, как в оливье, только без курицы. Надеюсь, что он оценит. Моя еда идет как вдобавок, так основное блюдо готовит Насим. Вы сами понимаете, он индиец, и, возможно, ему такое не понравится, и чтобы он не расстроился, естественно, он будет есть то, что он 100% однозначно любит, то, что готовит Насим, а мои блюда уже так, знаете, как бы пусть попробует. Я тоже, когда там приезжаю куда-нибудь на курорт, всегда стараюсь попробовать в разных странах какие-то их национальные блюда. И, ну, часто, может быть, они мне и не нравятся, но все равно попробовать хочется, интересно, чтобы потом можно было кому-то рассказать, может быть, даже сфотографировать. В общем, я на это и рассчитываю. Вот, ребят, посмотрите, какая порция огромная на одного человека. То есть здесь рис, вот это вот баттер чикен, это курица со специями, ну там много всего, там куча этих помидоров, специй разных, масло, сливки, орехи. Очень вкусное на самом деле индийское блюдо, кстати, советую попробовать. И, по-моему, 5 чапати с маслом тоже поджаренные. В общем, вот это все он должен будет съесть, и плюс еще мое. Так, еще сюда решила вставить цветок, по-моему, так вообще красотища. Халим, иди неси. Хусен пошел.
Жалко, что Хусен не в форме. Раньше у нас ребята были в форме, а сейчас что-то ходят как попало. Я сейчас вспомнила, как мы вместе с Инной в сентябре прошлого года отдыхали в Турции в 5-звездочном отеле. И нам тоже сделали такой, как можно сказать, комплимент. Стол украсили цветами. Вы помните? Это было так приятно, это так классно. Ну, я думаю, что сейчас этот мужчина, этот офицер тоже испытывает примерно такие же чувства. Растопим ему сердце. Ну... Я что-то не понял, как можно в таком есть? Ужас какой-то. Ну что? Salad, all salad eat. In cake, 2 piece eat, 1 piece don't like. Not like in cake. Salad very like, very tasty. Very sad, but Насим like. Насиму понравились мои оладушки, а этот что-то 2 только съел. Может быть, он переел этого чикена. Ну, чикена тоже не доел, кстати. Риса почти не трогал. Райс нотить. Да? Ну, кто будет есть рис, когда столько вкусных угощений? Не дурак. He not stupid, why he try rice in home. Рис и дома можно поесть. Ой, господи, как... Вы видите, я прям хожу, проверяю каждый раз, когда мальчики выносят эти пустые тарелки, ну, пустые ли они, и главное, чтобы он съел то, что я приготовила. А салат понравился, представьте, салат мой оливье без... То же самое, и огурец там типа соленого я сделала, и горошек, там и яйцо, картошка, все, лучок. Все как в оливье, только единственное, что без курицы. Очень вкусный, кстати, получился. Ему я еще там подперчила так. Ну, короче, зашел ему. Ну все, мои дорогие друзья, время подводить итоги. Прошло 4 дня, и наш клиент, довольный, это самое главное, покинул наш отель. Но я думаю, что вы все заметили, что Парам заболел. Да, я вроде бы как уже выздоравливаю, а Парам вот только-только. Всю ночь практически он не спал, но и я с ним тоже за компанию. Артур подсказывает, что он всю ночь не просто не спал, а ворочался и говорил «Багван, Багван», как если там «О боже, о май гад» на английском, «О боже» на русском. И так всю ночь я пыталась ему помочь, естественно. Это было что-то ужасное. Артур, слава богу, спал. Ну, утром уже вызвали врача, и доктор сделал ему уколы. Сейчас Парам пьет таблетки, уже видите, он... Mama make me massage. Да, массаж Параму делала. В общем, all night. И знаете, чего он заболел? Ну, может быть, я, конечно, его немножечко подзаразила. И плюс еще он попал под дождь. Я сейчас вам покажу видео, как Парам занимался строительством. Халим принес нам чай. Thank you. На, take. This is for you. Very hot. Lemon वाला कौन सा? And for me. Так, а вы пока посмотрите сюжет. Какой у меня работящий муж, а вы говорите. Сейчас делается навес от дождя. Ну, немножечко с опозданием они решили этим заняться. Уже дожди давным-давно идут, но тем не менее. И хозяин отеля тоже, все участвуют в этом. И Артур тоже, да? Видите, уже храм накрыли клеенкой в первую очередь. Это, можно сказать, произошло даже в самый первый дождь. Это самое важное, что нужно сохранить. Не очень у нас, да, вот вроде бы как очень красивый такой отель, но вот в этом плане, что от дождя здесь немножко не продумано. Получается, что вот этот вот уровень, где стоит стол ресепшена, вот посюда воды всегда. Если дождь сильно идет, вода затекает. И здесь небольшой уклон есть. Небольшой уклон, и вода, ну, частично стекает вот сюда. Вот видите, здесь специально вот такое вот водосточная труба и стекает в канаву. Но она вся не стекает, наклон надо было сделать больше, и приходится шваброй эту воду гонять. Козлик какой симпатичный, вы видите? Ой, такой еще сердитый, видите, его только на поводке держит, чтобы, не дай бог, не побежал.
Давайте сейчас немножечко поперемываем кости этому клиенту. Значит, во-первых, мне Парам рассказал, что наш военный офицер, оказывается, болеет диабетом. Естественно, поэтому он исключает некоторые продукты. И, соответственно, я поняла для себя, и успокоилась, что если бы не диабет, он бы 100% бы съел мои оладушки, еще бы, скорее всего, бы потребовал добавку. Вот, но мне все-таки, кстати, удалось заснять его на видео. Я, как профессиональный блогер, умею делать видео из-под тишка, так, чтобы никто не заметил. Я один раз засняла, когда он выходил на прогулку, и даже мне удалось снять на видео, как он расплачивался, как он рассчитывался с Парамом. Кстати, он все заплатил, все, что обещал, все он заплатил, все ему, в принципе, в итоге понравилось, остался довольным и даже оставил для наших ребят чаевые. Вот, да, сейчас я хочу Парама поинтересоваться, как вообще Параму нравятся такие клиенты, какие ему не нравятся. Просто вот я тоже, когда до замужества с подружками часто мы где-то отдыхали, но, естественно, останавливались в разных гостиницах. И вот мне всегда казалось, что мы этим хозяевам нравимся. Ну, мне так казалось, во всяком случае, они как-то так всегда к нам добродушно относились. Но, с другой стороны, может быть, когда мы уходили только за порог, а они, слава богу, уехали уже. В общем, сейчас мы узнаем, как говорится, кухню изнутри. Как говорится, не только мама с подружками ходила, но и со мной в Турке. То есть в Турцию, да, в Турцию. Да, в Турцию. И как к нам там относились, как ты считаешь? Мы хорошо себя вели? Ну, по крайней мере, я снял браслет свой, ну, потому что он неудобный. Поймите, он неудобный, браслет натягивает. Артур, не отвлекай. В общем, Артур хотел сказать, что даже когда он порвал свой браслет, со шведского стола его не прогоняли. Так, ну ладно, продолжим, давай. Немножечко тебя помучаю Парам вопросами, и потом пойдешь опять спать. What do you think about like these customers? Okay, good. You like this? Парам понимает, что этот человек действительно готов заплатить, но, соответственно, естественно, он требует особого повышенного внимания. То есть, несмотря на то, что он немножечко повредничал, все равно Парам понимал, что есть ради чего стараться. Вот, no, and which customer you don't like, huh? He'll make me fool, I don't like. I know they make fool, but I don't like. То есть Парам не любит таких, которые пытаются как-то обмануть. У нас недавно был случай, представляете, я тоже удалось мне, кстати, заснять это на видео, как Парам ругался. С утра пришло 2 мужчин. Один из них сказал, что ему интересно посмотреть наши номера на будущее, мол, хочет в скором времени приехать сюда с семьей и у нас остановиться. И пока он рассматривал, пока ему Парам там или Хусен, в общем, показывали номера, второй тихонечко пробрался на 2-й этаж. А это, я же говорю, было с утра, какие-то уже клиенты освобождали номера, у чекаут, какие-то номера уже Хусен успел помыть, убрать. И представьте себе, он выбрал тот, который номер убранный, зашел туда в обуви и, извините, пожалуйста, посетил туалет. Меня, извините, постоянно отвлекаюсь, то клиенты приходят, то поезд проедет, приходится отключать камеру и снимать заново. В общем, ребята, вот такие вот коварные бывают люди, но почему не спросить, почему нельзя было сказать? Парам всегда дает возможность людям сходить в туалет. У нас есть на 3-м этаже на чердаке, как, ну, скажем так, общественные. Такие случаи, естественно, бывают. Все мы прекрасно понимаем и разрешаем. Пожалуйста, пользуйтесь. Но зачем вот это вот надо было устраивать такую комедию? Один отвлекает, второй вот это вот, получается, лазит на 2-м этаже. Он мог бы, получается, и что-то украсть. Ну, у нас сейчас есть камеры наблюдения, но все равно, зачем нам нужны такие проблемы? В общем, Парам прав. Вот таких вот людей, которые пытаются как-то обмануть, какую-то выгоду поиметь, вот этих вот мы не любим. And else... Which types of customers you don't like? Drinkers. Drinkers. О, это вообще, да. Drinkers, who shout all time.
когда у нас останавливаются мужчины, которые всю ночь выпивают, становятся неадекватными, то есть им, когда что-то объясняешь, они реагируют неправильно, то есть не слышат тебя, и, ну и, естественно, вот Парам еще не хочет, чтобы началась драка, то есть иногда вот люди в таком состоянии провоцируют драку, а это очень плохо для отеля, очень плохая репутация. Мы не любим, я в том числе, потому что сильно нервничаю. Всю ночь не сплю. I very like regular customers. Они уже как друзья. Некоторые прямо обнимают. Самый винхак, да? Ну, Парама обнимают, меня не обнимают. Ну, женщины, да, женщины обнимают, мужчины, Парама там и за руку здороваются. Но вот это вот очень приятно. Подарки. Вот, кстати, я тоже недавно сняла на видео, наш постоянный клиент подарил Артуру футбол. Иногда даже и мне тоже дарят, там и браслетик мне дарили. Вот это вот, кстати, you remember this also from? Да, вот это вот чашка. Да? 40 days for When? all hotel. 20-го. 21, 22. My birthday. 3 Представляете? days, all hotel they take. Клиенты, постоянные клиенты, которые подарили нам 2 cups, на одно разбили. Вот, это было maybe 3 years before, I think before Corona. То есть они уже у нас останавливались, и вот сейчас они опять приедут в следующем месяце и как раз попадают на мой день рождения. Но они действительно классные, веселые, так что мне как раз еще very big fun in my birthday, да. Вот, ну ладно, все, друзья, отпускаю я своего мужа, пусть идет, напился чая, уже 2-й чай, пока мы снимаем это короткое видео, Парам уже пьют 2-й чай, потому что я могу пей как можно больше горячего чая с лимоном. So now you must go sleep, опять поезд, sleep and dress. Все. Ребята, а сейчас я вам хочу показать нашу парадху, полуфабрикат, который мы купили недавно в Ди-марте. Сейчас Насим будет ее доводить до ума. Что случилось? Она типа в шоке, говорит, все снимает на видео. Так, вот видите, на сковороду горячую он налил масло. И теперь вот так вот ее надо туда. Она липкая такая, ребята, очень липкая. Может, надо было сразу, я немножко вытащила из холодильника, и какое-то время она полежала, минут 5. Может, надо сразу? Не, все нормально, все отлично. Я когда-то готовила сама их, но у меня не получалось так, как в ресторане. Это посмотрите на упаковке конечный результат. Сейчас посмотрим, что получится у нас. В итоге должна получиться слой... Ой, Насим, доверила тебе. Ребабры. Перевернул Насиму, стыдно, перевернул этой стороной. В общем, это слоеная лепешка. Артур, будем есть с салатом, который я приготовила. Не ешь сейчас, пожалуйста. Ну как, вообще вкусная? Пока все, переворачивай обратно. А у нас сейчас салат с креветками в соевом соусе. И я думаю, он нормально подойдет с этими лепешками. Подписывайтесь на наш канал, впереди вас ждет еще много всего интересного.